Пограничники, сотрудники Фискальной службы не знают точно, что внутри. Россия направила Камазы на Донбасс, на те территории, которые контролируют боевики. Внутри, со слов террористов, якобы автозапчасти и шины, но эта информация не соответствует заявлению МЧС России. Там утверждают, что в конвое везут продукты и средства личной гигиены, стройматериалы и учебники для школьников и студентов. Это уже 26-й псевдогуманитарный конвой из России. Федерация пользуется тем, что террористы не пропускают к своим согражданам украинских спасателей и продукты и постоянно присылают так называемый гуманитарный конвой. После каждого такого приезда обстрелы террористами украинских позиций значительно усиливаются, отмечают в Минобороны. Поэтому там не исключают, что Россия поставляет боевикам оружие и боеприпасы. Россия нарушает украинское и международное законодательство, отправляя в Украину неизвестные грузы. Это констатирует в Госпогранслужбе, которая и должна проверять подобные грузы. Мы обратились к помощнику главы пограничной службы Олегу Слободяну для того, чтобы он подробнее объяснил, почему такие псевдоконвои незаконны и как они попадают на территорию Украины. Есть четко прописанный и регламентированный международным и нашим украинским законодательством порядок направления гуманитарных грузов и, собственно говоря, определение, какой груз является гуманитарным. Например, в данной ситуации должен быть прежде всего четко определен реципиент, то есть получатель этих грузов. Это Международный Красный Крест, который принимает эти грузы на границе, принимает по соответствующим документам, сопровождает их к месту назначения и там занимается распределением между категориями населения. Это первое, первое требование. Оно уже не выполняется, потому что Международный комитет Красного Христа не берет и отказался брать участие в оформлении данных груза. Второй такой ключевой момент. Это Российская Федерация, прежде чем направлять данный груз, должна предупредить Министерство соцполитики, наше, украинское, и четко указать точное количество грузов, спецификацию этих грузов. Есть требования к подаче этих документов. Министерство соцполитики должны изучить эти документы и определить, действительно ли э, этот груз является гуманитарным. Россия направляет груз на неподконтрольные нам территории, хотя мы каждый раз обращаемся к ним, что давайте, направляйте грузы на территории, через пункты пропуска на территории Харьковской, например, там, части Луганской области, которые мы контролируем. Мы будем осматривать, будем участвовать полноценно в оформлении этих грузов. Российская сторона игнорирует наши просьбы и продолжает направлять эти грузы на тех территориях, которые временно нами не контролируют.